Уважаемые желтоводцы, добрый день. Добрый день, уважаемые представители средств массовой информации. Сегодня мы вас собрали по следующему поводу. Наверняка многие из вас знают, что вчера городской голова города Желтые воды Василий Вениаминович Тарасенко назначил на должность своих советников меня, Разумовского Григория Николаевича и Николая Николаевича Журила. По этому поводу, собственно, и наша пресс-конференция, мы хотели бы сразу же дать ответы многим жителям на вопросы, которые возникают, которые начали уже обсуждаться в социальных сетях, на сайтах, в комментариях, вот, чтобы информация доходила прямо и не распространялись слухи. То у радника есть возможность изучать решения, принимать участие в их принятии. Понимаете, не просто потом наблюдать со стороны, что получилось, а что не получилось а попытаться изменить ситуацию и донести информацию, донести мнение людей до активной части нашего населения, до мэра, до людей, принимающих решения. Попытаться на него повлиять на это решение ну, с позиции общего мнения. Собрать какой-то массив информации, выработать общую идею и с этой идеей двигаться. Идеи как бы есть, они светлые. И мы приглашаем всех людей, всех... Кто готов э, делать дела, советовать, время прошло, ребята. Нужно на своем примере что-то делать, показывать. Те, кто готов делать, все, пожалуйста, в команду, она не закрыта. Потому что э, эффект можно достигнуть и результат можно достигнуть только если мы будем работать командой, только если мы будем работать все вместе. Если это будет делать э, один условный Тарасенко или один условный э, Милюшка или один условный Черный, Лелека, э, Затынацкий, у него ничего не выйдет, если ему не будут помогать э, городские службы не будет помогать, громадская какая-нибудь рада, активисты, люди, которым неравнодушно то, что происходит в городе. Точно так же, как и мы, вы можете на общественных началах заниматься полезной деятельностью для города. То есть самый главный критерий – это человек должен стремиться не какую-то свою корость личную для себя извлечь, а что-то полезное сделать для людей в нашем городе, для того, чтобы изменить ситуацию к лучшему. Мы постарались сделать «Желтые воды» бренда. ну, как не звучит, мы не стали делить там волонтерский центр имени Личенко или волонтерский центр имени там, Журила, или волонтерский центр имени Тарасенко. У нас есть координационный центр «Место Желтой воды» волонтерский, в который мы всех людей, я вам напоминаю, в этом нет, мы приглашали и приглашаем. И «Желтые воды» узнают, знаете, не потому, что фамилию запоминают чью-то, а запоминают город желтой воды. И вот мне кажется, одним из направлений мы должны репрезентовать свой город, мы должны сделать его максимально комфортным для людей. Один из таких проектов – это развитие, скажем так, зеленого туризма и привлекательности Пятихатского района и города Желтые воды. У нас под нами лежит пласт истории, который мы не используем. Не используем не потому, что он никому не нужен. Да, у нас есть музей, у нас есть памятник. Мы там гордимся, что мы город казацкой, шахтерской славы. Но людям надо научиться это продавать. Людям надо презентовать. Поэтому я очень надеюсь, и Василий Вениаминович надеется, что вот, э, команда Гришина, команда людей, однодумцев наших, мы все мы сможем э, сделать в городе легенду в Пятихатском районе. Мы это будем делать совместно с э, Рейдаш-администрацией, с Юрием Николаевичем Березой, Крышиным Олегом Березой чтобы привлечь сюда туристов. Мы надеемся в этом году мы получим первый результат. Это будет э, как бы такой небольшой фестиваль, и он же станет презентацией нашего маршрута, нашего ну, э, туристического маршрута. И мы будем его развивать. Вот э, первой задачей своей Я вижу э, как бы наладить канал связи между людьми, между обществом и э, исполкомом. Чтобы люди сами понимали, вот, почему сказано вот это, или почему делается вот это. Для этого нужно максимально открыть, максимально прозрачно все процессы для людей показывать. Вот мы, как бы, я своей первой задачей вижу именно такую. Плюс по экономическим проектам, ну, мечта моя, мечта, наверное, Гриши, всех мечта людей, чтобы, знаете, мы какой-то осязаем, увидели план. А план осязаем может быть создавание, создание рабочих мест. Вот 10 рабочих мест в месяц создавать хотя бы, знаете, было вообще супер. Пускай, да, я понимаю, в желтых водах это невысокие зарплаты. Люди уезжают там в Киев, в Днепропетровске за более большой зарплаты. Но город желтой воды, он комфортный для жизни, потому что здесь недорого жить. И если мы создадим условия, чтобы в нем еще можно выложить, вообще супер. Я говорю, у нас должна быть открытость власти. Открытость власти полная, начиная от документа оборота, заканчивая финансовой звитностью. Деньги тратятся наши. Которые мы платим в налогах. Мы имеем право спрашивать. Мэр на это готов. Первый путь наполнения это нужно закрыть все источники воровства. То есть чем больше будет открытой информации в доступе у людей, тем они больше будут предлагать правильных решений и следить, контролировать власть, чтобы деньги распределялись бюджетное правильно и эффективно. Вы поймите, мы с Гришей и с теми людьми, мы не заменим власть. Мы не пытаемся подменить власть, не пытаемся назвать ее по-другому. Мы можем подсказывать, ну, достаточно конкретному человеку, да, конкретному человеку городскому голове, ну, чтобы он как бы был, ну, немного расширить его мировоззрение, да, потому что, ну, вы понимаете, вот, ну, вы же все журналисты, вы прекрасно понимаете, с каким объемом писанины и документации, ну, он сталкивается. Я думаю, я думаю, мы будем брать, знаете, мы вот не сосредоточимся, я думаю, мы начнем с экономии бюджетных средств. Вот, это то, что надо с чего начать. С экономии бюджета, естественно, и его эффективного использования. Знаете, вопросы решения там, выделения кому-то земельных участков, но это есть целая земельная комиссия, пусть они разбираются. Э -э, Правоохоронные органы у нас есть там. Пусть занимаются правоохоронными органами. Понимаете, надо начать с чистоты, если получится где-то повлиять. А Боже, знаете, государство завтра выйдет. Потому что ну, большие деньги выделяются. Просто почему они на доходят? На дороге и экономии. И плюс стараться каждый по возможности привлекать всех э, предпринимателей, прошу, всех людей, которые в город равнодушен, Вот есть у вас какая-то идея по инвестициям, затягивайте их сюда. Наша задача, чтобы в городе создались максимальные условия, чтобы, знаете, было как вот это, э, молчаливое согласие. Человек пришел, написал заявление и не ждал решения. Написал заявление пошел делать свое дело. Что он, он строит там завод какой-то или какой-то магазин или там в швейную фабрику. А люди не мешают ему, чтобы не было, знаете, не было вот этой коррупции на каждом этапе. Кто-то пытается вставить какие-то палки, чтобы человек, ну, ну, чтобы создавались блага. Вот это наша задача.